Ой, посмотрите, что это девочка говорит. Она же уже песенка. Это сказка. Возьмешь и всем гномам. Дети, а вы любите сказки? Да! Ну, тогда мы с вами совершим путешествие в сказке. Каждый раз под Новый год сказка в гости к нам придет. По заснеженным тропинкам будет сказка невидимка. Ровно полночь, динь-динь-донь, ты слышишь тихий звон. Эта сказка в дом вошла, тише, тише, вот она. Жила в одном домике девочка Белоснежка. Жила она не одна, а со своими братьями-гномами. Пока братья отходили на охоту, Белоснежка тут спать
спокойно не дают. Что за шум и шаротаж? Ну-ка всех поймаю вас. На веселье не пущу, елку вашу потушу. Мишка, как тебе не стыдно у маленьких наши фонарики забирать? Ведь скоро придут лесные гости, а елочка не горит. Не стыдно. Не вам же одним Новый год встречать. Мне тоже фонарики нужны. Обойдетесь без фонариков. Ребята, ну что же сделать нам, чтобы Мишенька подобрел и отдал нам фонарики? А вы повеселите меня. Ребята, давайте поможем Белоснежке и гномам. Выходи, честной народ, да старись, паровоз. Thank you.
выше, смотрите все, рыжая лисица. Захотелось и лисе с нами веселиться. Но карелочка с ветвей поблести огнями. Пригласили мы гостей веселиться с нами. Ну-ка, елочка, светлей, заплести огнями. Пригласили мы гостей веселиться с нами. Ну-ка, елочка, светлей, заплести огнями. Чтобы лапы у зверей заплясали с нами. Thank you.
ноги! Уноси скорее ноги! Ну вот, теперь наша елочка засверкает волшебными, волшебными огоньками. Но теперь нам нужно сказать волшебные слова. Раз, два, три, елочка, гори! Значит, праздника начало. Дед Мороз вас всех зовет в новогодний хоровод. Давайте скорее с дедушкой хоровод. А вы Мороза боитесь? Нет.
вижу мою рожу. Что будете делать? Ага! Thank you.
радостно всех поздравляю от души. Пусть Новый год встречает дружно и взрослые, и наши. Новый год, елка, шарики, хлопушки, Новый год, Новый год, дискотека, серпанчик.